Three, two, three. финали этого сезона. Хочу вам сказать, что тема первого финала «Куда мне бодаться?». И эту тему сегодня на нас команды, которых я с удовольствием приглашали на эту сцену. Команды на сцену.

команды покажут вам, это конкурс приветствия. Тема на нашей сегодняшней приветствия 101, 102, 103. Итак, команды не пуха, не вина! Извините, забыл. Четвертая команда, которая сегодня присутствует, это команда жюри. Итак, представьте. председатель молодежного комитета аграрной экономического университета Владислав Ясуков. Средний депутат высшей лиги актер сборной команды КВН в области, Небер. Юрий Гач. Актер сборной команды КВН Агроуниверситета университета с 2000 года по 2007 год дети Паши Ангелины и Легион. На данный момент руководитель сборной команды КВН Дмитровского государственного аграрно-экономического университета Алексей Сала. Хороший человек, прекрасный собеседник, актриса театра имени Горького, Путалова Лилия Геннадьевна. Первая команда, которую мы покажем, это команда КВН Лавай. обнимемся! Ну что ж, добрый вечер, дорогие друзья. Спасибо, что пришли. Наша команда приготовилась очень серьезно к этому выступлению. И мои ребята приготовили кое-что особенное. Давайте посмотрим, что же из этого вышло. Пацаны на сцену. Ха, какая милость. Боже мой, вы девушек. Так, давайте угадать, когда из Так, молочный усы Егор. Ты нас ужал! Дима, Дима, старый друг. Ну что ж, у нас все на сцене, Егор чистый, объяви миниатюру. И первая миниатюра... Ой, дебил! -тю -тю -тю. Что? Что? Егор, ты пил, ё-моё! Его, ты за порогом розыгрыш. Какой розыгрыш, Глеб? Костян, я сейчас все объясню. Понимаешь, мы с ребятами решили тебя немножечко разыграть, и наши девушки согласились нам в этом помочь. А -а -а. то есть у вас в разводниках есть девушки? Ну да. Ну у меня, у меня есть нет у тебя не будет завтра, завтрашний 14 февраля, ты не люблю. Нет, нет. Да, Нейтик, а ну Витя, там успокоился. Ты наш капитан, вот давай, веди нас в Как капитан скажу, что женщины на корабле не А вы, мои верные матросы, перебите. Пожалуйста. Девушки, живущие в общежитиях, знают, что грязевые ванны это не роста, а суровые жизненные реалии. Итак, друзья, тема приветствия 101, 102, 103. И как известно, в раю тоже есть милиция. Давайте посмотрим на случай. Обезьяне в раю. Сижу я в Ну и скажи мне, за что же ты здесь? За все хорошее. Где наша тетка? Я конечно прошу прощения, но чем занимается наша звуковая? Работа это поработать. Да, мы Друзья, жена-поддержка не доверяет мужу покупать прокладку. Ха! Концерт сидеть не надо. Извините, пожалуйста, одну поддержку. На этих ребят. Кто отсутствует, слушает, ребят. Как... Ну, так раньше да. работала. Да? Ребята, да. что, что это такое?